Привет, это Алена, и вы смотрите 13-й выпуск 100 дней русского языка. Что значит, вы меня не видите? Ах, действительно, ведь я закрыла камеру пальцем, чтобы вы не подглядывали. А ведь у некоторых людей камера выключена на протяжении всей жизни. И даже если эту камеру включить, то не факт, что появится изображение. Знаете, меня давно здесь не было, но явиться я решила с темой непростой. Сегодня 13 ноября. В ООН Международный день слепых, то есть людей, которые лишены возможности видеть. Зато, как считают некоторые ученые, незрячие люди имеют более чуткий слух. Они способны с легкостью дифференцировать похожие звуки. И в связи с этим мне бы хотелось сконцентрироваться на акустике русского языка. Сейчас я прочту вам стихотворение. Я предлагаю вам закрыть глаза и, не обращая внимания на незнакомые слова, понять, о чем это стихотворение, прислушиваясь к звучанию слов. Я понимаю, что многие из вас знают русский уже на достаточно продвинутом уровне, но это даже лучше, для вас это будет интереснее. Вы можете сопоставить значение слова и его звуковую форму. Давайте закроем глаза и послушаем стихотворение Константина Бальмонта, которое называется «Челн томления». Переведу вам только с русского на русский, что челн – это такая деревянная лодка, а томление – это состояние страданий, мучений. Итак, слушаем. Вечер, взморье, вздохи ветра, величавый возглас волн. Близко буря, в берег бьется чуждый чаром черный челн, чуждый чистым чаром счастья, челн томления, челн тревог, бросил берег, бьется с бурей, ищет светлых снов чертог. В русском литературоведении этот прием называется звукописью. Благодаря акцентированию внимания на звуках в начале предложения мы слышим, как волнуется море. Вечер, взморье, вздохи ветра, величавый возглас волн. Такой. А потом, как море начинает бушевать. Близко буря, в берег бьется. Тра-та-та-та-та-та. И снова б-р-б, как борьба. А теперь